лапки, от Пинки и Кроки. Сколько замечательных сортов мороженого, нужно есть их только с осторожностью. Пинки, купи мне один шарик мороженого и один шарик себе, только по одному шарику. Мороженого нельзя много есть. Здравствуйте, тетя Бегемотя. Мне, пожалуйста, один шарик зеленого мороженого для Кроки. Один шарик мятного мороженого. Один шарик мне. Мое любимое мороженое розовое в черный горошек. Один шарик клубничного мороженого с шоколадной крошкой. Еще что-нибудь, Пинки? Сколько замечательных сортов мороженого, нужно есть их только с осторожностью. Будьте добры, один фиолетовый шарик. Черничное мороженое. Белый шарик. Ванильный пломбир. Оранжевый шарик. Апельсиновое мороженое. Черный шарик. Лакричное мороженое. Кремовый шарик. Крем-брюле. Красный шарик. Арбузный сорбет. Коричневый шарик. Шоколадное мороженое. Желтый шарик. Дымное мороженое. И вот этот красивый нежно-розовый шарик. Лососевое мороженое. Мороженое со вкусом рыбы? Такое бывает? Конечно, бывает. Будешь брать, Пинки? Буду! Пингвины ведь едят рыбу. Пинки, у тебя 11 шариков мороженого. Сколько замечательных сортов мороженого. Буду есть их только с осторожностью. Пинки, спасибо за мороженое. А смотри, кого я взял с собой. Наших друзей. 9 розовых свиней. Угощайтесь, пожалуйста. Вкусно. Спасибо, Пинки. Пойдем с нами. Спасибо, друзья. Я еще не съела свое нежно-розовое мороженое со вкусом рыбы. Ой-ой-ой, как невкусно. Сколько замечательных сортов мороженого. А мне досталось самое негожее. Ну ничего, пингвины ведь едят рыбу.